на своем месте, семками, все как положено. Пас. Вообще если серьезно. Мы здесь отмечаем дно. У нас все. Насколько это возможно. Нормально. Сюда жду семочки на кладбище. Чипсики, семочки, живоленты. Полный стандартный набор. Для того, чтобы какие-то иногда и могли нас обосрать. Итак, добро пожаловать к столу. Общайся серьезно. Для тех, кто нормальный, адекватный. Темки я не люблю. Темки любил мой Темка. Темки. Ну стоп. Сигареты все мальчики, короче. Ничем не отличается, простой мальчишка. Очень любил. Вот поэтому прихожу на кладбище, жру семечки. Вот. Тем, кому не нравится, просьба пролистать пост. тыкать своей ручкой. Резные комментарии. Потому что мы на дне рождения. Слава Украине, нашим героям. Всех, кто в теме, прошу не забывать помогать нашим героям те, которые сейчас на передовой, тем, которым сейчас очень тяжело. Давайте вместе спасать ребят, которых можно спасти. А потом не плакать за теми, кого уже нет. И кто нам были дороги. Вот так вот. Без слез, без ничего. Просто хочется напомнить цену вашей свободы. Артем, Андрюха, он рядом лежит. Мы с ним тут познакомились. Вот. И куча таких же пацанов, которые больше никогда не будут со своими близкими, со своими любимыми, со своими мамами, папами и со своими детьми. Вот так. А кто-то хизуется тем, что он ухылянт. Так мы и живем. Слава Украине! Слава нашему городу!